наушники даже. Это телефон. Вау. Это телефон. Давай сразу чехольчик. Мой. Глянь, сколько подарков. Это мой телефон. Мне Олежкин сейчас телефончик купит. А и нам еще подарков вот сколько надавали к телефону. А это что такое? А, это Powerbank. Угу, на 10 тысяч матч. Наушники, пожалуйста, беспроводные. А у меня нету, это мои будут, ага. Хорошо. А это он уже сразу себе пылесос забирает. Хитренький, я тоже хочу. Ну ладно, я обойдусь его пылесосиком. Так уж и быть. Ага, спасибо за телефончик. Отрабатывать придется всю оставшуюся жизнь. Ну ладно. Чехол. Hello. Спасибо. Капунка.